Ты же все равно пойдешь со мной или без меня? Я всегда знала, что Дониевый бой – подонок. А эта девочка не способна защитить своего ребенка. Маргарет, Джимми – ее сын. И твой внук. Мы ищем Дониевый боя. Он женат на вдове нашего сына. У него наш внук. Вам следует знать, что с семьей Уибой шутки плохи. Мы были неподалеку и решили проведать Джимми. Неподалеку. Будьте осторожны. Где мы, черт возьми? Почему вы увезли нашего внука? Мой мальчик не обязан перед вами отчитываться. Он обязан был нас предупредить. Поедем с нами. Нет, он убьет меня. Он и его мать. Ваш внук теперь член семьи Уибой. Ты же со мной до конца. Я всегда рядом. Он ударил Лорну. Ты бьешь жену? Вот так? Не стоит начинать то, что не сможешь закончить. Кровные узы.